Добрый день, дорогие друзья. У кого такая проблема? У меня симптомы какие были? Это Lada Largus, да, с двигателем 8-клапанный, по-моему, 11186. Вот, катализатор весь красный становился. Вода в расширительном бачке поднимался до сюда. И вентилятор постоянно без остановки работал. Вот, это недавно мотор капиталили после этого. И получается, приехал к ребятам, говорю, проблема в чем? Они, короче, смотрели метки сказали на место. За это заплатил там в районе 2000 рублей. Потом они решили, что диагностику делать. Диагностику поехал с красным катализатором. Машина вообще не ехала, тупила, вообще не едет. Еле доехал, как скорость набирает, потом едет. По утрам вообще плохо заводилась. Поехал, сказали, да, катализатор надо срезать. Срезали катализатор, есть фотографии, где он расплавился полностью. И срезали катализатор, поставили заминку, типа как обманку, но катализатор поставили очень хорошую, которая сеточная. Вот за катализатор заплатил общий 26 тысяч рублей. Поменяли, потом сказали, что клапана не отрегулированы, но все равно красным становился. Поменяли клапана, то есть не поменяли, проверили. Клапана проверили, тоже все в норме. В итоге сегодня поехал на другой сервис, я говорю, ищите его методом тиком, 2 бумага диагностики даю, они смотрят, голову чешут, не знаю, что может быть. Все искали, везде искали, а оказывается просто банальная вещь. Вот, блин, фонарик, наверное, включить, наверное, да? Вот шкифт у меня зеленый стоит, шкифт нижний большой. У него зуб сломалась. Я не знаю, какой зуб, но один из зубов сломалась. Из-за этого зуба у меня постоянно неправильно работало все это и давало топливо в катализатор. И после этого вода поднималась и постоянно вентилятор хуярил. Извиняюсь за выражение. Постоянно вентилятор работал. И постоянно машина дергалась, плохо по утрам заводилась. А после этого замена, ну я не знаю, вот второй день уже катаюсь. И все вроде, все нормально. И еще такой отдельный совет. Вот меня капиталили двигатель. Я сразу после мастеров заехал, двигатель помыл на мойке. Нормально помыл, ничего страшного не будет. Я его помыл. 2 дня поездил, смотрю, начали потеки снизу. Я им говорю, у меня масло капает. Он говорит, да как ты заметил? Я говорю, я двигатель всегда мою. Открываю, он увидел все это. И нишу смотрим. Нижний сальник коленвала пропускает. Он его заменил по гарантии, то, что он мне двигатель перебрал и сальник капал. Поэтому всегда после мастеров лучше мойте. Всем удачи на дороге, ребята.